поблагодарить ребят из компании «Окна от природы» за очень трепетное отношение к моему заказу, потому что мне хотелось получить визуально нечто приближенное к дереву, но за приемлемую стоимость. И, как мне кажется, ребята справились с поставленной задачей, так как я довольна. Вот. Могу отметить очень вежливых установщиков, потому что работы проводились быстро, четко, грамотно и очень чисто. То есть ушла, были старые окна, пришла, стоят новые окна, и как будто работ не было. Поэтому, наверное, порекомендую многим, кто хочет заменить в своей квартире окна на более комфортного класса. Вот, и порекомендую фирму «Окна от природы».